Всем привет! И вы видите меня почти в последний раз. Постараюсь выложить видео. Короче, я завтра удаляю свой YouTube канал. Да. Извините, пожалуйста, но у меня ни YouTube, ничего уже не работает. Даже не знаю, загрузится ли это видео. Короче, вот обзор на маски. Или мне подождать день рождения, потом удалить. Не знаю. Возможно, вы меня не увидите 14 или 16. Извините, но постараюсь завтра все обдумать и успеть выложить обзор на маски. Пока.